Капиздаху, капиздаху. Дождь моросит постоянно. Всю ночь лил. Уже и снега почти не осталось. На улице очень скользко. Вот тут почищено хорошо. И то подмерзает тонкий ледик совсем. А вон там ребенок пошел, вообще еле спускается. Потому что так скользко. Ужас. А ступеньки не чищены. Ну, вот сполз еле-еле. Внук пошел домой. Завтра в школу, а идти так не хочется домой. Ужас. А на улице уже темно. Совсем темно. С крыш капает ужасно. Там во дворе елочка в садике. Еле видна. Темно. А всего лишь 5 часов на улице. А какая темень. Ни за что не хотел идти домой, еле-еле выпроводила. Потопал. Ему недалеко, вокруг этой школы обойти только. Вон там дома светятся. Первый, второй. Так что дойдет. Уже большой первоклассник. Что делается-то на улице? А здесь вон гора снега лежит. Но у нас, как всегда, в этом месте гора. Она потом весной не может растаять никак. Ну, дороги потаяли, конечно. Асфальт. Но по обочинам нет. Сейчас бы самое время обочины почистить. Дорожки вот почистили эти, видите, сильно даже почистили. Но дождь лил вчера всю ночь. А днем сейчас только капает, особенно с крыш, очень сильно капает. +3, конечно, будет капать, чем тут не капать. Сегодня мы купили рыбу, огромную, длинную, красивую, с острым носом. Ребенок даже боялся потрогать ее, какая она большая и страшная. Так что покажу вам, немножко засняла даже. Глазастый зверь. Вот это рыбка. Thank you.
сегодня у нас 3 свечи горят уже. Еще неделя и Рождество. Три свечи. Всем пока-пока. Всем сладких снов. Туман у нас. Всего вам хорошего. Так что ночью прошлую лил дождь, а эту будет туманом съедать снег. Всем пока-пока. Всех обнимаю. Всего хорошего. Мира всем!